Нью-Йорк скрылся под снегом. На город обрушилась аномальная метель. Как пишут пользователи, сотрудники коммунальных служб не успевали с уборкой. И на тротуарах и дорогах образовались большие сугробы. По дорогам ездили покрытые сосульками автомобили. Впрочем, жители мегаполиса не унывали. Пользуясь ситуацией, они делали снеговиков и весело позировали для селфи на фоне всеобщего нью-йоркского коллапса.